Всем привет, друзья мои! Я начинаю новый влог. Наконец-таки мы с детьми сегодня и с нашими друзьями, с их детками поедем в Копенгаген, в Тиволи. Это такой центральный большой парк, очень красивый, он шикарный просто и зимой, и летом. Я просто миллион лет не была в Копенгагене, реально, я там, наверное, не была года 4, года 3-4. А в Тиволи так и подавно, я даже не помню, когда я там была, наверное, лет 5 назад, когда еще мама моя приезжала. Вот. И вы знаете, что мне подруга сказала, что у них прям традиция, они каждый год туда ездят с мужем, с друзьями, с детьми. Когда там все очень красиво, рождественско украшено, мы специально поедем сейчас не с самого утра. Мы специально решили поехать после обеда, чтобы застать, когда будет темно и когда включатся все огни, но в то же время приедем, когда еще будет светло. И нам нереально повезло с погодой, у нас солнце. Я живу в Швеции, на самом юге, в Мальме. И от нас до столицы Дании всего лишь 10 минут на поезде. Вот так вот 10 минут, и вы в одном из самых крупнейших аэропортов Европы, а также в столице другого государства. Вот. Мы с детками поедем на поезде, но до поезда поедем на машине, потому что с парковками там очень все сложно. Плюс я не ориентируюсь в этом городе, и плюс по деньгам выходит намного дешевле ехать поездом. В общем, одни плюсы. Вот. Но нам еще нужно кое-что закупить, взять с собой, так как нас много детей, 5 детей у нас будет. Вот. Надо что-нибудь вкусненькое взять. Моя подружка взяла фрукты, я взяла печенюшки, еще надо что-то прикупить. Кстати, на днях сделала новогодний маникюр, так как Новый год будет год черного кролика, решила добавить черных акцентов, и мне очень нравится. Ну что, детки, забегаем в машину, садимся. Юнатан, Эмилия. Сегодня намного теплее, завела машину, написано -2. Вчера, когда ехала с детьми в школу, было -15. Представляете? Кто у нас там сидит? Ну а потом началось наше путешествие в Копенгаген. Нам в этот день очень везло с поездами. Мы только приходили на станцию, и в течение 5 минут, даже меньше, приходил наш поезд. Вот так вот быстренько на поезде. У нас, кстати, очень многие живут в Швеции, но работают в Дании, так как там лучше зарплаты, а жить в Швеции дешевле. Вот так вот удобно и интересно получается. При выходе из станции сразу Тиволи перед глазами. И Тиволи — это не просто парк развлечений, но и очень культурно-эстетическое место. Вы только посмотрите на этот вход, на эти украшения. И там большая программа. Можно купить ежегодный абонемент, там показывают разные выступления и для детей, и для взрослых, театральные выступления, там очень круто и интересно. Попали, да? Привет! Сколь? Сколь? Kom Elias. Смотри, с чего сделана крыша. Берег. Класс, да. Это так он насажен? Да? Угу.
Сначала мы просто прошлись, и хорошо, что мы приехали днем. На самом деле очень все видно, все огни. И обратите внимание, как поменялась погода. В Мальме прям было солнце. Как только мы въехали в Копенгаген, сразу вот просто как стена стало. Небо было серое, поэтому все огоньки были видны без проблем. Что, Эмилечка? А какие волосы красивые у нее. Мы стояли, смотрели, выбирали, думали, на каких аттракционах покататься. В конечном итоге мальчики с Андреем, с мужем моей подруги, пошли кататься на какие-то американские горки. Даже Ильяс там катался. Ну, судя по всему, ему можно было. А мы с Эмилией пошли вот на такую вертушку. Ей очень понравилось. Ну, а моя подружка кормила свою малышку. Вот. В общем, очень интересный день. Конечно, было очень много народа, и лучше туда ехать в будний день, чтобы не стоять такие огромные очереди. Сейчас с Эмилечкой поедем вот на такой карусельке. Это лески. Очень красиво наблюдать за этим всем уже, когда начинает еще больше темнеть. Все огни просто восхитительны. И на каждом углу продается глёк. Это такой теплый напиток, похожий на глинтвейн. Можно согреться. Также какао можно согреться. Можно прикупить себе что-нибудь интересное. Но очень прям такие атмосферные местечки. Во многих домиках прям на крыше высажен вереск, так прям интересно смотрится. Потом мы все вместе отправились на детскую площадку. Я там уже не снимала, потому что было темно, и мне нужно было следить за Ильясом. Юнатан вот на тех американских горках, которые светятся красным. Не знаю, я уже боюсь его даже. Боюсь представить. Но потом мы уже проголодались и решили найти какое-нибудь место, чтобы посидеть и поужинать. И, конечно же, мы ничего не нашли. Мы обошли еще раз весь парк и посмотрели на все эти огни. И уже, когда вышли из самого парка, решили пойти просто покушать гамбургеров. Дети были в восторге. Вот такой вот длинный день у нас получился. Получили невероятное эстетическое удовольствие. Дети покатались. И обратите внимание, как уже, когда стемнело, стало еще больше людей. Поэтому вот после темноты туда лучше не приходить. И так все видно. А если приходить, то лучше без детей. А днем можно отправиться с детками и успеть посмотреть в спокойной обстановке на всю эту красоту. Until the sun comes up, these are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Я тут на фоне своей прекрасной елочки недавно вспоминала о том, о чем я мечтала в своем детстве, кем я хотела стать. Я помню, мы с подружкой выпускали такие журналы, прям из бумаги складывали, рисовали, и мне на тот момент казалось, что это что-то невозможное. Никогда в жизни я не стану, допустим, редактором журнала. Прошло 20 лет, журналы уже давным-давно вышли из моды, но это все преобразовалось в совсем другое действие. Я веду свой YouTube-канал, что по сути является онлайн-журналом, моей жизни, каких-то советов, рецептов и многого чего другого. Вот как все это перевернулось. Мое самое любимое дело стало моим бизнесом. И, конечно же, на протяжении уже почти 4 лет было много взлетов и падений. А также я пыталась параллельно заниматься еще другими бизнесами, что-то открывать, что-то пробовать. Но, как показала практика, то, к чему душа
лежит больше всего, и там, где у вас есть четко отработанная схема, то действительно работает на вас потом со временем. И так как в современном мире любая женщина, любая домохозяйка, любой человек может, не выходя из дома, сделать свой бизнес, то я хочу вас пригласить на бесплатный онлайн-интенсив «Концентрат» по созданию и развитию бизнеса от Аяза Шабудинова. Раньше этот интенсив был платный, а сейчас, уже в эту пятницу, он будет проходить абсолютно бесплатно. Это масштабное мероприятие со спикерами-предпринимателями, которые будут разбирать реальные кейсы различных бизнесов, какие ошибки можно предотвратить и как вообще начать и развить свой собственный бизнес в нынешних современных условиях. Уже на протяжении 6 лет это мероприятие помогает начинающим предпринимателям открыть свое дело, найти нишу и успешно развивать свой бизнес. Как я уже указала ранее, на интенсиве будут рассмотрены реальные кейсы, и все участники получат мощнейший инструмент к действию по открытию своего дела. На мероприятии будет 20 спикеров-предпринимателей, которые поделятся своим опытом и расскажут, какие ошибки могут встретиться на пути и как их избежать. Уже в эту пятницу Аяз Шабутинов начнет свой концентрат. Всего лишь за 3 дня ты получишь выжимку из самых мощнейших и действенных советов для того, чтобы открыть свой бизнес. Кроме этих знаний, на концентрате ты получишь мощнейшую раскачку по мотивации и саморазвитию, что, несомненно, всегда очень сильно заряжает и всегда помогает. Я тоже планирую пройти этот интенсив, поэтому ссылочку я оставлю в инфобоксе. Переходите, регистрируйтесь абсолютно бесплатно. Мы встретимся с вами там уже в эту пятницу. Всю подробную информацию и программу на 3 дня вы также найдете в инфобоксе, перейдя по ссылке. Поэтому переходите, знакомьтесь и регистрируйтесь. Если вы давно мечтали открыть свое дело, то это знак свыше, это ваш толчок перед Новым годом для шикарного старта в новом году. А также у нас на неделе была Люсия, и Эмилия занимается вокалом, и их вокальная студия давала маленький концерт в торговом центре. Детки ходили по торговому центру, это называется Люсия Ток, поезд Люсии, и поют различные шведские рождественские песни. Это всегда очень трогательно и красиво, и этот праздник отмечается широко во всех школах, детских садах и на всех площадях города.
На этих выходных мы отправились в дом. Очень я по дому соскучилась и очень давно там не была. Просто хотела зарядиться атмосферой теплого камина, посмотреть на снег, который лежит на склонах и на озере. Конечно, в доме было холодно, так как было прям холодно на прошлой неделе, и я включила прям отопление, чтобы сейчас дом был теплый, потому что я думаю, что мы уже будем почаще в дом приезжать, и в скором времени мы уже и переедем. А также, конечно, зажгли камин и разогрели весь первый этаж. Прям наслаждались каждой минутой, проведенной у костра. У нас тут маленький романтик перед камином. И, девчонки, я когда сидела у огня, я просто словила себя на мысли, что я об этом мечтала всю жизнь. Я всю жизнь мечтала, чтобы у меня был дом с камином. Я помню, у моей бабушки была дача, и у нас был огромный камин в центре зала, и как мы его жгли по вечерам. Это было что-то невероятное, и вот вы знаете, меня прям вот этот момент вернул обратно в детство, и я поняла, что все эти годы я шла к этой мечте. Когда мы наелись, насладились, согрелись, я решила немножко приукрасить. Я не знаю, будем ли мы здесь, приедем ли мы сюда на Рождество, на Новый год, я не знаю. Но я бы хотела, чтобы из наших окон виднелись уютные огоньки, и чтобы наш дом не чувствовал себя брошенным. Согласитесь, как же уютно украшать к Новому году под треск дров в камине и просто под вид огня. Прям интересно будет наблюдать, какой же дом будет через год, когда я буду украшать его к Новому году. И, конечно же, в следующем году я его буду украшать намного более масштабно. Я в это верю и надеюсь. Пусть это будет нашим новогодним желанием здесь на Ютубе. Так, мы уже отогрелись, немножко приукрасили каминчик. На самом деле, конечно, это все должно быть не так. Все в мечтах и должно быть красиво свисать с украшениями, но у меня ничего здесь нет, ни крючков, ничего, я с собой ничего не взяла. Быстро уже хотели с детьми выехать, поэтому просто так для красоты положила эту гирлянду. Скорее всего, я ее еще куда-то переложу. Пока сейчас не стемнело, хочу украсить окно, просто чисто повесить что-нибудь. Девчонки, вы знаете, какое это счастье иметь камин. У нас тут такой был романтик с детьми, с булочками, с маршмеллоу. Это просто невероятное счастье иметь камин. Как же круто. Так, я думаю, что вот на это окошко я поставлю сначала красоту. Несмотря на то, что в доме очень старые обои, старый каменный пол, он для меня уже самый лучший и самый уютный. И вообще это для меня мое любимое родное место. И становится оно таким уже с каждым днем. Я помню свои первые дни в этом доме. Я боялась в него заходить. Я чувствовала чужую атмосферу, как будто он был еще не мой. Но когда я начала его преображать, украшать, зажигать огонь в камине, вкладывать в него свою душу и энергию, этот дом с каждым днем становится все больше нашим и дальше больше.
Да, вот такая у нас была атмосфера. На самом деле я даже забыла, что я пела песню, и сейчас очень так уютно и мило получилось, когда монтировала видео. Там очень хорошая акустика, еще без мебели. Можно петь, даже если не умеешь петь, получается красиво. Вы знаете, и детям вообще не нужны ни игрушки, ничего. Мы там сидели, я не знаю, часа 3, наверное, просто перед камином. И дети просто балдели, смотрели на огонь, ели булочки с маршмеллоу, что-то там бегали по этому залу. Им интересно и так. И я надеюсь, что так будет и всегда. И, конечно же, девочки, после Нового года я вплотную, как только разберусь, как только сдам диплом, экзамен, я вплотную займусь домом. А как только уже дело пойдет ближе к февралю, я думаю, я вплотную этим займусь. И, надеюсь, уже тогда Харальд приедет, и мы с ним вместе тоже начнем потихонечку обставлять наш дом. И думаю, что уже и переедем в него. Тоже нужно потихонечку в него переезжать, потому что хочется приехать, сесть на диван, зажечь камин, приготовить что-нибудь вкусненькое, поужинать, остаться ночевать. Уже будем постепенно к этому готовить дом. И вообще, на самом деле, в доме 3 этажа, но первый этаж настолько самодостаточный и настолько большой. Мне это очень нравится. Мне нравится, что на первом этаже 3 спальные комнаты, 1 большой зал, кухня, основная ванная комната, также вот дополнительный зал с камином. То есть, по сути, пока что можно полностью жить на первом этаже. Главное сделать там косметический ремонт и обставить, и купить мебель необходимую. Я думаю, что в новом году мы этим и займемся. Дать старт для того, чтобы можно было в доме жить и в дальнейшем преображать его и делать ремонт. Помните, когда я украшала елку, я рассказывала, что купила гирлянду, которая не очень смотрелась на елке, она смотрелась очень холодно. А вот на улице она шикарно смотрится, получились такие теплые, красивые огоньки. И эта гирлянда как дневная, так и уличная. Очень красивая, большая, не помню, сколько здесь метров, по-моему, метров 13 и 2 штуки. Покупала в магазине Руста за копейки, буквально одну гирлянду за 70 крон. Это 6,5 евро, это очень дешево. Вот. Поэтому, девчонки, если вы вдруг живете в Швеции, смотрите, там всегда классные гирлянды продаются. Эмилия сама изъявила желание, потом нервничала с этой гирляндой. Ну, захотела, я ей дала это сделать. Вот. Домик очень хорошо нагрелся за эти часы, что мы там были. Вот так вот провели мы выходные. Очень уютно, рождественски уютно, по-семейному, по-домашнему. Осталось только дождаться Харальда и встречать Новый год, в котором так много мечтаний, планов, целей, надежд. Просто жду не дождусь уже 1 января. In my hand, and the boys are lining up for my kisses all for one special guy. He's a dreamboat of a man, my own sweet buttercup. I'm just so revved up by his praise. Ну что, теперь и наш домик стал рождественско красивым. Давайте посмотрим с этой стороны. Экспресс-вариант у нас получился, чтобы подсвечивался немножко. Вот так вот. Отлично.
Так, и в доме у нас красиво, там все светится. Вот так светится в доме. Ну и хорошо. Поставлю таймер, чтобы оно вечером светило и потом отключалось. Все. Ну а я с вами на сегодня буду прощаться. Всем огромное спасибо за просмотр. Мы с вами совсем скоро встретимся в новом видео. Всем пока-пока.